Здравствуйте, я шеф-повар Данияр Беркимбаев. Я рад поделиться с вами несколькими идеями рецептов, блюд, которые будут полезны для вашей семьи и маленьким детям. Прежде чем мы начнем, я хотел бы поговорить с вами о чем-то важном для всех. Полноценное и разнообразное питание является важным фактором для здоровья матерей и детей. Вы когда-нибудь слышали, что такое 1000 дней окно возможностей? Это время от момента беременности женщины до 2-го дня рождения ребенка. Физическое и умственное развитие ребенка до достижения его полного потенциала зависит от правильного ухода и питания именно в первые 1000 дней. Я собираюсь поделиться некоторыми рецептами, которые вы можете приготовить дома. Ингредиенты для этих рецептов несложно купить в магазине. Эти блюда понравятся всей вашей семье. Итак, дорогие друзья, начнем. Давайте сегодня мы с вами приготовим известный в Кыргызстане традиционный суп, который называется маш-кордо. Этот суп готовится из маша. Это такая зеленая фасоль мелкая. Туда добавляется мясо, также нам понадобится томатная паста, некоторые овощи. Но прежде мы с вами помоем руки. Родители или опекуны детей должны мыть руки с мылом и водой перед приготовлением и кормлением ребенка. Необходимо, чтобы родители или опекуны детей приучили детей мыть руки с мылом перед приемом какой-либо пищи. Для того, чтобы приготовить это блюдо, нам понадобится хорошая постная говядина. Конечно же, если вы купили мясо, желательно прежде удалить ненужный жир и разные волокна, жилы и так далее. Все, что ребенку будет трудно пережевывать. Обратите внимание, что мясо лучше брать постным, то есть оно не должно быть жирным. После обвалки мяса и отделения жира мясо необходимо помыть. Теперь мясо необходимо обсушить салфеткой. Для этого можно использовать бумажную салфетку. И теперь мясо нужно разделить на небольшие кусочки, порезать так, чтобы детям удобно было есть. Наше здоровье зависит от разных факторов, и одним из них является питание. Это блюдо легко готовится с простыми ингредиентами, имеет отличный вкус и гораздо полезнее для здоровья, чем употребление в пищу фастфуда. Здоровое питание сегодня помогает предотвратить осложнение здоровья в будущем. Теперь, после того, как мы порезали мясо, мы наливаем растительное масло в сковороду, в казанок или в кастрюльку, нагреваем его и начинаем обжаривать мясо. Как только масло разогреется в казанке или сковороде или кастрюле, мы можем добавить мясо. А теперь, когда мы подготовили мясо, я могу убрать эту доску и использовать для своих овощей другую доску. Или, если у вас нету другой доски, вам необходимо тщательно помыть доску и ножи. Пока жарится мясо, мы приготовим овощи. Для этого мы порежем лук. Лук я предварительно очистил и помыл. Не забывайте мыть овощи перед приготовлением. Необходимо придерживаться разнообразного рациона, состоящего из разных видов продуктов. Питание только одним или двумя видами пищи каждый день в течение долгого времени приводит к дефициту питательных веществ. Недостатки питательных веществ делают нас уязвимыми для болезней, и они, конечно, достаточно серьезны. Как только мы порежем лук, теперь мы можем сразу же с вами подготовить морковь.
Морковь можно порезать небольшими кусочками, и также она присоединится к ингредиентам нашего супа. Морковь и тыква, и фрукты красного и желтого цвета полезны для нашего организма, а также для детей, поскольку морковь и тыква содержат витамин А, каротин, который хорошо поддерживает зрение. Пожалуйста, используйте как можно меньше масла при приготовлении пищи. Теперь я порежу картофель. Картофель порежу тоже небольшими кубиками, для того, чтобы детям было удобно пережевывать хорошо измельченную пищу. После того, как мы нарезали, мы можем добавить лук и морковку к нашему супу. К сожалению, нездоровая еда из фастфуда относительно недорогая и вкусная, нам ее хочется есть снова и снова. Однако для ребенка необходима разнообразная пища для того, чтобы он рос здоровым и крепким. Еда из фастфуда не богата различными витаминами, а напротив, полна различными трансжирами и ненужными веществами. Поэтому возникает дефицит у ребенка в питании, дефицит именно в витаминах, минеральных веществах и других необходимых для роста организма веществ. Рекомендую вам готовить дома разнообразную пищу. Это будет вкусно и полезно. Теперь мы должны измельчить несколько зубков чеснока. Чеснок мы также добавим в наш суп. Он придаст супу аромат и отличный вкус. После чеснока мы можем добавить томатную пасту. Замените жирное мясо, колбасы на нежирное постное мясо. Также вы можете использовать фасоль, бобы и другие растения, где много белка. Кроме того, вы можете использовать домашнюю птицу. В этих продуктах также много железа, которое восполняет необходимость в росте ребенка. Теперь мы добавляем в наш суп воду. После того, как я добавил воды, я добавлю немного соли. Однако помните, что для детей раннего возраста нет необходимости очень сильно солить пищу. Накрою крышкой и оставлю покипеть немножко мое мясо, пусть оно поварится. После чего я добавлю маш. Маш необходимо предварительно почистить, помыть и замочить. Также вы можете его слегка отварить, для того, чтобы потом, когда он отваривался, у вас потратилось меньше времени. Как только вода закипела, я могу уже добавить сюда картофель, порезанный мною ранее. А теперь, когда картофель слегка поварился, мы можем добавить заранее замоченный маш. А теперь пришло время положить рис. После того, как вы добавите все ингредиенты, ждем 10 минут, чтобы все хорошо сварилось. Как суп приготовится, мы можем начать его сервировать. Для этого мы возьмем чашечку и положим сюда около 300 мл супа или 20 ложек, для того, чтобы мы могли накормить ребенка. Этот суп подходит отлично не только детям, но и всей семье. Теперь я добавлю сюда немного сметанки и украшу суп зеленью. Чтобы получить доступ или загрузить всю кулинарную книгу, посетите веб-сайт, указанный на экране.
А сейчас я напомню о тех ингредиентах, которые мы использовали при приготовлении этого блюда. Основные ингредиенты на 4 порции. 500-600 грамм мяса, можно использовать мякоть, лучше говядины. 2-3 средние луковицы, 2 морковки, 2 столовые ложки томатной пасты, 5 средних картофелин, 150 грамм маша, мелкая зеленая фасоль, 100 грамм риса, чеснок, соль, перец по вкусу, масло для жарки. Помните, что здоровое поколение – наша ответственность и наше будущее. А я желаю вам приятного аппетита!